Первое время я себя чувствовал плохо. А потом я понял, что это такая же работа, как и у другого любого человека. И я себя чувствовал вполне нормально. Я объявлял э, осужденному о том, что он будет казнен. Единственное, я делал, э, или скажем, допускал умышленно. Выражение такое, что казнен он будет, давал понять, что казнен он будет не сегодня, что его еще куда-то увезут. У него сохранялась надежда, что это будет не сегодня, а завтра, послезавтра. На самом деле его казнили через одну-две минуты. Но он дальше шел с надеждой. Ну, я считал, что так легче ему будет умирать. Там человек за каждую минуту борется, за каждый час. Как правило, родственники это в основном матери. Как правило как правило, воспринимают очень болезненно, тяжело, у многих истерика бывает, потому что все все-таки надеются, что э, к ним будет помилование применено или еще какое-то, но ну, мне трудно сказать, на что они еще надеются. Ну, воспринимают, да, я много видел, много видел истерик, страданий, и э, эта картина очень неприятная. И объявлять об этом, они, в общем-то, узнав о том, что э, их и родственник убыл по приговору, как у нас принято указывать в картотеке, обязательно следом идут на прием к начальнику, убедиться. Вот. И здесь вынужден, я уже был сказать, что он действительно убыл по приговору, что его в тюрьме нет, но о том, что он расстрелян, я никогда никому не говорил. Мне, во-первых, это было по инструкции запрещено делать, убыл и все. Куда он был, зачем он был и как об этом не объявлялось. Поэтому состояние их я понять могу, я его видел. Это самая болезненная, наверное, для меня была процедура объявлять родственникам. Потому что многие пытались, ну, те, которые понимали, что все-таки он расстрелян, пытались узнать место пытались получить тело, почему нельзя, на эти вопросы надо было отвечать. Отвечать было нечего.